आखिर उरा В отправленном правильным делом приехал Вакса Саумбара. Мы сейчас вам расскажем, что же для вас подготовили. пока Давай, давайте краткая пауза для того, чтобы вы полностью были в моменте здесь сейчас сейчас создавали Какая же она крутая и классная эта новая Лада Веста. Я вам покупателям, которые заняты в багажник, морковку с центре Казани бесплатно. मपा भ ताsta कीकारभ Друзья, я сегодняшний идущий уже под автомобилем, <мы Wit default> да, я там даже могу погонить. Вот, вопрос был очень правильный, когда же вы, наконец, скажете цену. Во-первых, у нас сегодня будет обращение, ну, скажем так, на несколько президентов, в том числе президента АвтоВАЗа, с буквально секундами, секунды, с минутами внуков, и мы вам скажем стартовую тему автомобиля сразу же после этого. Так что никуда не спешите, не торопитесь, вы уже здесь сегодня в эпицентре всех классных событий нашего чудесного любимого города, который скоро станет еще более красивым за счет таких классных автомобилей Влада Веста. Да. Но пока буквально хотел прервать вас на секунд, так это 10, 15, 20, чтобы вы свои взоры перевели вновь на тот экран. Буквально несколько минут назад, на котором мы все весомо ждали, когда же увидим автомобиль, когда будет старт продаж. Сейчас видеообращение ко всем покупателям автомобилей «Аллада» ко всем любителям автоваза, ко всем влюбленным в отечественный автодром обратиться президент. А ты два Оксане Волчева, у вас будет Илья Андерсон, и вы увидите его прямо сейчас. Так, внимание на экран.